Свете, заморская, ангорская, жила она не так, как другие кошки, спала не на рогошке, а в уютной спальнике на кроватке маленькой, укрывалась алым теплым одеялом, и в подушке пуховой утопала головой. А кругом широкий двор с четырех сторон забор. Против дома у ворот жил в старый кот. Век он в дворниках служил, дом хозяйкин сторожил, Подметал дорожки перед домом кошки. У ворот стоял светлой, посторонних гнал довой. Вот пришли богатые тетки, Два племянника, сиротки, Постучались под окном, чтобы их впустили в дом. Ты живешь богато, обогрей нас, кошка, покорми немножко. Есть хотят, хотят, -то. ты живешь богато. Кто-то стучится у ворот, я кошкин двор, старый кот. Мы кошкины племянники, вот я вон дам на пряники. У нас племянников не ищет и всем охот. That's С женой, седой и строгой, козою длиннорогой, петух явился боевой, за петухом на сетках, и мягкой шали пуховой пришла свинья соседка. проснувшись на насесте. Кот за весь окно Уже становится темно Две стеариновых свечи Зажги для нас в столовой Да разведи огонь в печи Пожалуйте, готово Прощаться нам пора, хрю-хрю Я от души благодарю Прошу вас в воскресенье Ко мне на день рождения А я прошу вас в среду Пожаловать к обеду курятнике моем Пшена мы с вами поклюем А после насестья Подремлем с вами вместе А мы попросим вас прийти Во вторник к вечеру к шести На наш пирог козлиный С капустой и малиной Так не забудьте же, я жду Я обязательно приду Хоть я и домоседка И гости езжу редко Машечка моя, прощай, Меня почаще навещай. Прощайте, до свидания, Спасибо за компанию. Я и Василий, и Старый кот, Гостей проводит до ворот. Спускайтесь осторожно, Здесь оступиться можно. Налево здесь канал, Пожалуйста, направо. Друзья, спасибо, Что пришли, Мы чудно вечер провели. Спасибо за компанию, Прощайте. До свидания. Хозяйка и Василий, усатый старый кот, не скоро проводили соседи до ворот. Словечко за словечком и снова разговор. А дома перед печкой огонь прожег ковер. Дорожить, черный дым по ветру стелется, плачет кошка погорелица, нет ни дома, ни двора, ни подушки, ни ковра, по соседям побродили, никуда их не пустили. Вот напротив, чья-то хата, и темна, и тесновата, и убога, и мала, землю, кажется, выросла. Кто живет в той хате с краю, я и сам еще не знаю. Вы просится ночевать. Кто там стучится у ворот? Я кошкин дворник, старый кот. Прошу у вас ночлега, укройте нас от снега. Ах, кот Василий, это ты? С тобой тетя кошка? А мы весь день до темноты стучались к вам в окошко. Ты не открыл для нас вчера калинки старый дворник. Какой я творник без двора? Я нынче беспризорник. Простите, если я была пред вами виновата. Теперь наш дом сгорел до тла. Пустите нас, котята. Я навсегда забыть котов, обиды и насмешки. Но для блуждающих котов есть города городе ночлежки. Мне до ночлежки не дойти. Вся дрожу от ветра Туда окольного пути Четыре километра А по короткому пути Туда и вовсе Не дойти Ну что ты скажешь Старший брат, открыть ли... нашей жизни в них. Сментами это была студия свободное время, поселок восток.